Всем привет, это снова Макс, канал Рыбалка с нуля. Ну что, не прошло и 3 дня, как я снова мчу на корюшку. Тот день оттепели у нас сегодня, сейчас даже -4 показывает. Было до этого там за десятку. Давление вроде как более-менее нормально, там 756, что-то такое. Ну, короче, вроде как для клёва нормальное давление. Тут дали точку одну, но, к сожалению, до нее очень далеко фигачить, там 4-5 километров. А сейчас поднялась просто лютая метель. Я, конечно, на камеру сейчас не покажу, но метет, мама не горюй. Поэтому и потепление, ветрище. Поэтому решили мы тут, еще один экипаж едет. Попозже познакомлю, скажу, кто это. Скажем так, решил поехать на свою прошлую точку, где идти всего 1,5 километра, не экспериментировать, потому что, блин, сейчас такой метель, где-то заблудиться вообще не хочется. Ладно, включимся на месте. Сегодня опять, может быть, дойдет дело опустить камеру на эту корюшку долбаную. Хочу посмотреть, как она ведет себя под лункой. Ну, блин, это должен быть клев такой, мама не горюй, чтобы можно было опустить и увидеть. Ладно, включимся на месте. Ой, утро, 6 утра. Все, я уже почти подъехал к стоянке. Вот, так что включимся уже, наверное, на месте, потому что здесь в метель что-то снимать, хрен чего в темноте увидишь. Все, не переключаемся. Народ, это жесть, просто жесть. Ветер, я не знаю, больше, ну, метров 10, наверное, точно, с порывами. Метель заметает вещи сразу. У меня тут уже, я только выложил вещи, они уже как сугроб. Сейчас главное дойти до точки и поставить палатку. Хорошо, нас трое. И будет удобнее палатку, потому что одному я бы там, наверное, полдня выставил. Ладно. И самое главное, что ветер в лицо будет. С этой метелью будет всю дорогу дуть в лицо. Вот это самая подстава. Ладно, включимся на месте. Что, народ, еле-еле с горем пополам поставил, ну, втроем поставили палатку. Ветер просто лютый. Палатку кривит, как кто-то может. Сейчас последнюю распорку осталось. Ее просто выдувает один бок. Это трындец. Ребята, он ставит палаточку. Такую, правда, как это летняя палатка или зимняя? А это Александр с магазином мопедов, помаши ручкой. Да, правда, там видно только фонарь один. Он мне продал собаку бешеную, зато хорошую. Ладно, пойду это обживаться. Да уж, народ, это, конечно, жесть. Вторую палатку еле тут тоже уже поставили. Она, конечно, не так приспособлена к таким ветрам, как это. Сейчас быстро делаю свет, потому что уже светать начинает, пока мы что-то промудились с этим ветром. Поэтому свет поставлю ненадолго, но все равно, чтобы не обламываться. Уже свой фирменный свет, так скажем, воткнул. Я пока шел, у меня на лице реально ледяные сталактиты образовались, потому что ветер, метель, и все это на лице седает, на бороде. И все, ладно, сейчас быстро свет, буримся и начинаем ловить. Так, сегодня буду испытывать новые подставочки под удочки. В прошлый раз трубки были такие, но они очень широкие, 50 миллиметров, а удочка 25, и они как бы, ну, очень болтались там, что ли. Думал, что сделать. В итоге решил, пошел в Леруа Мерлен, купил вот такие 40-я труба, но она 40-я по наружке, внутри поменьше. То есть прямо вот с запасиком, чтобы легче было. Вот у меня уже стоят. Сейчас 2 штучки. Что-то пока не клюет. Ветрище лютый, может, скажется на клюв. И здесь заглушку, чтобы, когда втыкаете, снег туда не попадал вверх. И получается как фланец. То есть я вниз туда закапываю, и он чуть-чуть подмерзнет, этот сугробик, и не будет вырываться. То есть если вы даже случайно зацепите, то все будет жестко стоять. А потом тупо надо будет разбить, если подмерзнет. И все. То есть
Я делаю как? Сейчас удочку размотаем. Так. Опять на мормышке буду handmade ловить. Надеюсь, принесет удачу. Так, ну все, вот лунку опускаю, хлобысь и примеряю, чтобы прям посередине была леска с мормышкой. Оп, ставил. Все отлично. Сейчас он подхватится и все будет вообще. То есть ровно, четко все стоит. Так вот. Надеюсь, видно. Вот и все. Осталось насадить наживочку. И все. Ладно, включимся. Так, народ, у меня первый дуплет на блеснилку. Причем я просто опустил, снимал другую, причем нормальная корюшка. Вот у меня блесенка окуневая и подвесик цепочка. И обычная мормышечка. Вот, с почина меня. Рыбка клюет потихоньку. Так, ну что, народ. Рыбка, в принципе, поклевывает. Я в основном ловлю вот на балалайку, хорошо клюет. Сижу. Но я, правда, иссеку поляну по стоячкам. Ну, на блеснилку как-то она... У меня здесь маленькая блесенка и маленькая мормышка. То ли им сейчас очень важен размер. Вот. Непонятно. Тут босяцкий подгон сделали. Балалайка, привет из СССР, пенопластовая. То, что у меня была пластиковая, и голой рукой я в прошлый раз... Оп, есть. Рука мерзла. Просто мерзла рука, и некомфортно было. Оп, на блесенку, на нижнюю ловить. А на эту пенопласт очень даже приятненько. И лесочку я уже чуть потолще, чем была. Это где-то 0,16, наверное, такая 0,18. Но от этого снасть чувствительней хуже не стала чувствительность. И здесь вот леска сбоку идет. Я пальцем вот так вот держу и чувствую прям, когда поклевка. Она прям тык-тык. То есть чуйка у меня тут с этой удочкой. Стоячки что-то вообще как-то печально. А на эту потихоньку по одной. Ну, мне даже нравится на самом деле. Может, сейчас и на стоячку проклюнется. Размер, конечно, небольшой. О, поклевка была. Вот, а те молчат. А это чуть-чуть надо подыгрывать. Просто некоторые на стоячке, как на пианино, ходят и по кивкам. Бам-бам-бам, бьешь по кивкам. Ну, ой, блин, мимо кассы. Сейчас убежит. Оп. От Розарио Агро еще никто не уходил. Так что по чуть-чуть ловим. Значит, подставочки пока все нравится. Ну, как бы система, в принципе. Не там, не на рогатины, не на просто в сугроб, а именно в трубке. То есть очень идея, как это, народ на выдумке хитер у нас, поэтому вот. Ну, единственное, трубу вот фановую я сам как бы. Некоторые там стаканы ставят, некоторые тоже всякую. Ветер просто лютый, у меня вся палатка ходуном просто ходит. Палатка, конечно, рулит. Конечно, было очень тяжко до сюда дойти. Ну, реально тяжело. Я еще забыл наколенники, пришлось 500 метров бежать хорошо по ветру, обратно опять против ветра, против пурги. Короче, я еще километр сверху намотал с утречка. Разминочка. Так что, ладно, что делать? Ловим, посидим. Главное, что не холодно, в палатке не дует. И это самое главное. Если бы еще клев бы разошелся получше, было бы вообще здорово. О, стоячку пошла. Ну что это такое? Вот так вот тихонько ее можно сделать. Вот дернула, как в прошлый раз, такая же фигня. Либо мелкая очень, надо тык-тык, и все.
Ну, вчера вроде народ вообще так конкретно отловился. Но они ловили на... Это надо дальше фигачить. Еще километра 3. И мы в пургу не решились идти. Поэтому будем довольствоваться в такую погоду, что поймем. Ладно, включимся. Пока следил за той удочкой, у меня влетел дуплет на блеснилку. Просто опустил. И влетел дуплетик очередной. Это второй на блеснилочку. Офигенно. Прям чувствуется, когда ты тащишь две. Такая тяжесть. То, что блесенка легкая. Грамма 3-4. И мормышка ничего не весит. Вот. Так приятно, конечно, тащить на маленькую удочку. Красота. Все, ловим дальше. О, опять клюет. Оп. По ходу дела размер рулит. Надо попробовать собрать. У меня маленьких мормышек куча дома. Именно маленьких мормышек. Одну удочку собрать, вдруг. Вон, просто только опустил, сразу улетело. А эти молчат. Не знаю, что влияет. Так, ну что, клев. Ну, вялый, очень вялый клев. Я думаю, сказалась погода. Либо место, либо хрен знает что. Так что, ну, поклевывает по чуть-чуть. Кто-то теребонькает, как обычно, наверное, колюшка. Народ сместился, я вышел, посмотрел к фарватеру. Там просто на улице такое творится. Сейчас выйду, покажу. О! Офигеть. Ну, кстати, уже да. Но ветер, блин, есть, снег хотя подзакончился, уже хорошо. Потому что была метель. Охренеть какая. Ну вот народ ближе к фарватеру пошел. Не знаю, есть смысл, нету. Но я думал, не так много народу будет. На самом деле народу охренеть намело. Тут было чистый лед, блин. Вон. Сантиметров 20 намело мне здесь. Офигеть. Ну, народ что-то таскает потихоньку. Так, смотришь. Да, конечно, куда мы хотели пойти, это туда вот далеко. Мы не пошли. Но в темноте просто тяжело было идти. Здесь вокруг палатки как будто кто-то это обтоптал. Пойду к парням хоть загляну, что там у них. Да не особо. Решил вас проверить. Ку-ку. А где дверь-то? А где окно? Блин, звонит еще кто-то. Ну вон у вас удочек, ты говоришь, 2. Не, у нас 4, почему? Не помню, я поймал удочку. Ни о чем. Понятно. Вон клюет. Некогда писать. Ладно, пойду, что-то здесь как-то это вообще совсем. Так, ну какие дела? Сейчас уже сколько у нас? 12:30. Клев вообще вялый. О, клюет на камеру. Но здесь так дырк-дырк. Она какая-то очень вялая. Я одну даже забагрил. Потому что она, видно, подходит, тыкает носом. И все. Иногда вот так вот. Пел. Ветер поменялся ровно на 180 градусов. Ну, не может не 180, но почти. Мы еще с утра шли, когда метель была. Ветер был в лицо. Причем со снегом, блин. У меня даже на лице ледышки образовывались. Потому что прилипает, тает. Следующий налипает, короче, обветривается. Такой трындец. И я еще шел, так говорю, а прикинь, вот обратно пойдем. И будет в лицо дуть. И так вот сейчас и есть. Почти что в лицо, когда пойдем обратно. Это трындец. Во-первых, такой перемена погоды, как я люблю. Как вот мне везет на перемены погоды. Вчера с утра было минус 20. В Новой Ладоге вообще было минус 30. К вечеру уже потеплело. А ночью было минус 5. С утра было минус 5, минус 4 сюда приехали. Вот.
И сейчас начинает опять холодать. То есть к ночи уже будет минус 13. И давление растет. Я посмотрел давление, оно начинает расти. Там с сегодняшнего дня, и сейчас 750. Там сколько это должно быть? Теоретически. О, на камеру поймал. Неужели? Онлайн. Есть. Такая средненькая. Вот такая вот. Короче, слом погоды, как обычно. Стояли морозы и равномерные. Ну, по крайней мере, равномерная какая-то погода была. И народ тут буквально вчера очень неплохо отловился, причем конкретно. Но мы туда не пошли, потому что в пургу идти там 4 километра, хрен знает куда. Даже, ну, мы не решились, короче. Была бы нормальная погода, хотя бы без метели, без ветра, мы пошли бы. А так вот, как в прошлый раз, почему-то вот на блеснилку с утра очень хорошо работает, прям достойно. После 10 где-то 11 уже на нее очень плохо садится рыбка, но по крайней мере это является раздражителем для рыбы. То есть я начинаю здесь блеснить, и хоть какая-то движуха, идут поклевки. О, про что я и говорил. Погрызывает, но не грызет. Я еще такое ощущение, что встал на какие-то валуны. Ну и вода туда-сюда пляшет, потому что я несколько раз уже удочки опускал и поднимал. Вот, а блеснилка вообще такое ощущение, что на валуне стоит, что он опять дальний клюет. И все, вот поклевало, и все. Вот блеснилку такое ощущение, я опускаю. Раз уперлась, ну чувствую, стопор ставлю, потом что-то нифига. И она такое ощущение, что сползает по днищу, ну по камню, поэтому. Вот где-то вот настолько. То есть здесь какое-то каменистое дно. Может еще рельеф выбрал, не фонтан. Ладно, мы не сдаемся. Сейчас тут чайку попью. И в принципе покажу оснастку, которую лично я использую. То есть у нас народ разный, любители разные, кто как вяжет. Так, что у нас тут? Блин, ну дергай ты все. О, есть онлайн. Что-то начало поклевывать. А то как-то совсем печально. Ну, работают, хотел сказать, самодельные ручной работы мормышки, которые я недавно приобрел. Ну, мастер на них только и ловит, и как бы ловит вообще не кисло. Народ, ну я думал, что к фарватеру там не особо. Народ туда-сюда бегает, но в такую погоду, я не знаю, я бы не стал бегать. Я вообще без палатки, наверное, домой ушел. Потому что только выходишь на улицу, и просто ветер как бритва. Руки как будто ножом режут. Ладно, ловим, не переключайтесь. Так, решил я поменять карася, заодно показать снасть, как у меня сделаны. Хотя у меня есть видео по изготовлению удочек, которые именно я пользуюсь. Но многим лень искать, поэтому вот подставочки, кстати, мне очень нравятся в работе. Вот честно. Сейчас мы лесочку строим. Тут где-то 6 с копейками метров. Вот, значит, все очень просто до безобразия. 3 мормышки идут где-то сантиметров, ну, наверное, 15 друг от друга. И снизу висит блесна. Вот такая у меня есть блесна. У нее глазки флуоресцентные, ну, эти светящиеся. Есть блесна, такие как зигзагообразные. Вот. У них вообще одна сторона светящаяся. Но на самом деле, как бы не скажу, что там одно или другое лучше. Ну,
Нижняя блесна очень часто выручает, потому что на нее очень много поклевок. Так что по дну ходит. Вот эти мормышки я покупал, вот это handmade. Видите, как они выглядят? Их человек выдувает, как стекло, вот стеклодувы. Вот. Такие вот мормышечки. Клев, либо там вообще нано корюшка, просто нано, потому что клюет постоянно, ну так тык, тык, но нифига, то есть она тыкнет, уйдет. Она и того, что мелкая, она еще очень осторожная сегодня. Вот. Не знаю, с чем связано, потому что она реально тыкнет и уйдет, тыкнет и уйдет. Я уже задолбался тут подскакивать со стула, там, о, поклевка, ура! Ну вот, фигус с вас там. Карасик нарезанный мелкими кусочками. Вот. Ну и все, погнали. Чпоньк. Раз. Наблюдал картину один раз. Шли, да, 2 года назад. Ну и что-то мужик, мы уже домой собирались, а мужик только пришел. Это там на Южной Даме было. И такой налегке прям, там 2 удочки у него, что-то такой шуруповерт с буром, все как положено, так, все по блатному. Я говорю, ну нифига себе, с таким этим шуруповертом и с 2 удочками. Достает он удочек, а у него мормышек 10, наверное, на всю глубину. На этот, какого рассчитано. Он всю поляну, как бы, это пробивает. Я такой, понял, не вопрос. Вот сейчас посмотрим, свежего насаживаешь, всегда начинается поклевка. О, я же говорю, сразу же. Либо они еще подсвечиваются, потому что пока насаживаешь. Ну тут хрен поймешь, вот поклевал и все. Вот и все. Вы вот так вот уже часа 1,5, наверное. Даже на блестилку не зацепить его. Опять. Ну что там такое, пожевывает, пожевывает, пожевывает. И все. Уже свежего насадил. Короче, фига с 2. Ладно. Будем ловить дальше. Так что снасть я вам показал. Включимся. Что, народ? Не поверите, кого я поймал. Ёрш! Кстати, говорят, на него очень неплохо. Блин, заглотил тут, зараза. Вот, отдай. Мы его почикаем. И попробуем на него половить. Может, веселее пойдет. Да, в этом году первый ёршик. И вообще у меня он нечастый гость. Так что сейчас пока карасика меняю на всех удочках. Ну, так что посмотрим, посмотрим. Ну, по крайней мере, что-то поклевывает. Ну, хрен знает. Уже тут никогда не любил карася менять. До последнего. Но тут уж совсем как-то тоскливо. Поэтому даже есть время спокойно поменять карасика. Блин, ёрш это, конечно, жесть. Но тут уже и форель народ, и крабов ловит. Что-то у нас тут в Финском заливе столько живности новой появилось. Это, конечно, трындец. Вода, говорят, соленее стала. И подтягивается всякая живность из Балтики. Крабы, херабы. Ладно. О, балалайкочку мою. Кто-то пытается подергивать. Так, вот дырк-дырк, и все. И на этом все. Причем на игру не хочет брать. Подергаешь, подергаешь. Поставишь. И тогда хапает. И мелкая. О, что-то зарится. Все. Это все кончилось, вы хотите сказать? О,
Кто-то там. Кто-то там. Оп. Сидит. Тут еще, да, надо подсекать, как бы тренироваться. Я, получается, одной рукой выдергиваю, второй леску натягиваю. То есть у меня двойное натяжение и в 2 раза получается. Сейчас покажу. Очень мне эта схема нравится. Резкая подсечка. То есть я цепляю палец, вытаскиваю и вверх тащу, и в сторону тащу. То есть у меня двойное получается такое вот. Чтобы руку до потолка не тянуть. То есть получается очень такая резкая подсечка. Ладно, ловим дальше. Пока я сидел в палатке, меня тут не кисло обмело. Вот сапог. Сантиметров 25, наверное, накатало, блин. Офигеть. Вот так вот. Такой бугорчик мне тут. А вокруг как это натоптано. Да. Ребят, что-то тухляк. Уже домой собираюсь. От отчаяния собрались домой, да? Да. Тебя здесь обсыпать останется. Да нормально. Это кондиционер, вентиляция. Так что... Не, палатка, конечно, рулит в такую погоду. Я не знаю, как без палатки в такую погоду. Вот, так что... Там сидят, они двигаются постоянно. Да. Здесь сидели, он ряд все уехал. Народ, да, сваливает уже потихоньку. Я еще помучаюсь. Но никто не бегает так, что вот когда лифт идет, тут руками машут все. Нет, они туда ходили. Ну народ, сюда, короче, слоняется туда. Не было никогда. Чего? Рыбу поймал, да? Ладно, Саня, да. Как это? Ну, ты второй или какой-то как... Ты какой раз на рыбалку корюшиную? Первый раз на кочку. Ну еще нормально. Я первый раз тоже штук 20 поймал. Так что посмотрит мое видео, как бы эти удочки делать. У меня есть. Сделает супер удочки и будет фигачить. Ладно, а я пошел в домик. А то что-то на улице как-то совсем... Не, сейчас ночью она как-то... Были периоды, но... Блин, скользко здесь. Ладно, будем ловить дальше. Так, решил я опустить камеру. Посмотрим, кто там живет, кто-нибудь. Ничего, ты танцевать можно тут. Ну да. Ну, слушайте, нормально тут наловлено. Сейчас до дна дойдет. Вот он между, как бы... Пока до дна не дойдет, муть одна. Здесь темно. Лед-то есть. Ну, где дно? Где дно-то? О, вот дно. Сейчас она, подожди, сейчас головокружение будет. Сейчас она выпрямится. Метель. Все, тормози. Сейчас она. Вот так вроде камней. Не, ну видно что-то, да? Да не видно. Сейчас она становится, его, наконец-то. Ага. Вон мох какой-то. О! Чё? Рыбу видел? Не, а я как раз на это смотрел в сторону. Сейчас я покажу. Это почище, чем там в Березовске. Да, тут. Блин, рыба только на это походу дело типа ерша было. Даже что-то нет. Ну я видел, что-то мелькнуло. Нет, две рыбины было. О, вон она. Ага. Вон еще. Не, это корюшка. Да, вон еще выше было пошла. Ага. Блестит, смотри-ка. Где она? Просто у дна. Ее, видишь, нет. Вообще, да, нету. У дна, у самого. А мы тоже заметили, что поначалу на нижний крючок, а под конец уже на верхний. Все равно у нас они же эти верхние клювали. Так. То есть она там где-то... Странная она такая. Так.
повыше. Не поймешь, тут надо на дно ориентироваться. Ну, рыба, он какая-то присутствует, уже хорошо. А то я вообще рыбы не видел в камеру. Такой, из-за угла, блин. Хм. Ну все, сдриснула, испугал я ее этой херней. Ну да. А, не, Не, вот о, смотри, он у нас. блестит он, да. Слушай, ну да, но это где-то сантиметров, ну, 20. Лед трещать. Эти верхние крючки по-любому там находятся. Что-то лед трещать начал как-то. Блин, я один раз сидел, у меня прям посреди палатки трещина прошла. Там корабль сейчас идет. Попал. Да, надо посмотреть. А вот во что у меня блесна падала, блин. Нормально наловил. Мох, блин, вот он куда у меня блесна-то втыкалась. Прямо 3-4 будет. Короче, да, тут какая-то пердотня, блин, горб. Я думаю, куда у меня блесна все время втыкается, в мягкое такое. Ну, так, чтобы, да, косяки прям стояли нифига, там их штучные они. Реально, о, прям проплыло. Офигеть. Долго же не записывают там, да? Ну, вот это да, это дешманская версия. Не, есть такие, которые пишут. Было прикольно. Ну, да. Ну, подожди, это я взял побаловаться. На следующий год уже. Получше надо взять. Поставил постоянно, пускай постоянно пишет и лови. Ну, это в основном на леща, так вот. Кормит, когда, знаешь, кормит. Или плотву там. Ну да, все. Ну так она, короче, по одной штучке пролетает, блин. Вот она и подходит, дергает. Вот такие вот делиши, ребята. А мы тут ждем лифт. А лифт застрял. Так что, ладно, еще помучаемся немножко. Дальше будет видно. Народ уже тут сваливает. Там на бензопиле кто-то ехал, видели? Да, на колесе у меня колесо одно. Ну, это мотор от бензопилы. У вас такие не продаются? Поменьше. Да, Еще меньше. Когда снег выпадает, она не поедет. Да. Вот и клюет. Очень хорошо, вот. Дернул. Вот, сейчас Все, отклевалось. Ладно. Так, ну что, народ. Ситуация, скажем так, не фонтан. Ну, не аховая, конечно, но и не фонтан. После, как скажем, обеда стало клевать только корешка. Это вообще вот, я даже не знаю. Ну, наверное, с толщину с мизинец. Ну, подлиннее, правда. Это вообще жесть. Она такая мелкая. Вот, так что клев вообще не фонтан. В час почему. Вот она, видно, мелкая. Она тык-тык. И все. Тык-тык. И все. То есть я сижу там, вижу, бух, удар по кивку. Подрываюсь. А там болт. Подхожу, тишина. То есть она мелкая, она даже ей не схватить толком. Вот. То, что у меня на этой блеснилке моей маленькая блесенка и маленькая мормышечка, еще иногда так можно ее подцепить. Разрезал ерша. Не дал результата, короче. Ну, единственное, дуплет влетел на ерша. Но это было и все. То есть, это все, что я смог выжить с ерша. Ну, не знаю, на блеснилку, правда, я цеплял тоже ерша. Как-то так. Бельдюга сегодня не попалась, тоже вроде как. Но я думаю, что сегодня ничего бы не помогло, потому что уже сейчас там сколько время? Ну, 4:30. И народу почти нет. Я тут единственный. Я не знаю, как без палаток народ ловит в такую погоду. Я выхожу на улицы, там, грубо говоря, по нужде. Все. И обратно бегом в палатку, потому что там трындец. Сейчас хоть ветер подстих уже, слава богу, блин. Потому что это был тихий ужас. У меня палатка вот так ходуном ходила. Мы вот один раз ездили с командой Fish СПБ года 2 назад. Как раз на какое-то там озеро.
ну там в Приозерском районе. И вот мы втроем сидели в палатке и держали ее спинами, потому что, ну, колбасила, мама, не горю, ветрище. Вот такой был. Причем он дул сначала с одной стороны, потом я что-то сижу, чувствую, что я уже палатку подпираю с другой стороны, потому что ветер развернулся и начал дуть мне в спину. Но ничего. Короче, палатка вещь просто. Я, ну, блин, тащусь. Мне не надо там миллионы. Я уверен, что будут отчеты там, читеры эти, которые там по 500, по 600 штук там поймали. Я лучше в комфорте поймаю те же там 100 штук, чем 500, но вот как снеговик будешь стоять и с обмерзшими руками. Нафига такая рыбалка? Ну, мне лично, я люблю рыбалку в удовольствие. А вот это вот, я не знаю, там, мерение одним местом, что вот я столько поймал, вот я столько поймал, ой, я молодец. Не, конечно, такие отчеты тоже нужны, чтобы понимать, где, например. Но почему-то всегда клюет вчера и завтра. Вот как вот отчет идет, все, 1000 штук поймал, все, ништяк. На следующий день идешь с надеждой, все, а там болт. Не знаю, с чем связано. Но я думаю, что просто рыба уже, мне сказали, уходит на глубину. Но это уже надо брать мотособаку и ехать реально много. Метров там на 15, на 20 метров. Надо попробовать. Вот, так что, ну, выждем сейчас более-менее приличную погоду, без метели, без всего. И рванем, я думаю, что хочу на собаке, на корешку, чтобы поехать реально на глубину и попробовать половить. Может даже поставить 3 удочки всего. Потому что 20 метров выбирать. Ну, либо выждать такую погоду, что можно было без палатки ловить. То есть это там где-то -4, -5 и ветер вообще почти нулевой. Тогда можно спокойно ловить и на улице, без палатки. Но то, что сегодня творилось, у меня вокруг палатки намело, я говорю, что вот такая вот, о, это сейчас еще обратно идти офигеешь просто. Но по светлому хотя бы можно мимо по проплешинам пройти. В этом есть огромное, потому что в темноте ты идешь, эти проплешины не видно. Идешь, потом бам, вот так вот по пол сапога снега. Тяжело. Ну что скажу по сегодняшней рыбалке. Сейчас я уже скоро буду заканчивать. Посчитаю, конечно, сколько там получилось. Веса там, наверное, никакого, потому что очень мелкая корешка. Но в штуках интересно. Так что, а по подставке, ну, в принципе, вот и белые эти, которые, я не знаю, типа ПВХ труба какая-то с Алиэкспресса, спиннинг приходил, тоже нормально. Эти фанина 40-я с заглушками тоже отлично. Мне очень понравилась конструкция, что ты вынул, потом обратно вставил, как в стакан, и все. А то снег, он со временем, то есть ты раз, он разбивается. Я это уже проходил, потом это дупло развальцовывается, и в итоге удочка лежит хрен поймешь как, и, ну, неприкольная тема. О, клюет. Оба. О, что-то там такое прям. Уже не совсем, но так кажется, что... О, рыба большая. Она просто дергается. Есть пару таких неплохих экземпляров, но не то, чтобы хотелось, скажем так. Поэтому жене хочется большую, я люблю мелкую. Но большая, походу, свалила на глубину. И я знаю, где есть, ну, большую можно половить, но туда очень далеко ехать. И я как бы, ну, не готов туда ехать. Это там 150 километров за корью. Да ладно, у нас тут толку не особо. Ну, просто его здесь физически. Хотя мне подсказали, где половить можно. Наверное, соберусь еще на окушка, на финском. Хочу походить, поблесниться. Я удочки сам начал делать, блеснилки. Обязательно тоже сниму видео. Ладно, включимся,
считании. Ну, вернее, я посчитаю и скажу, сколько получилось. Так, ну что, рыбку я посчитал. 153 штуки. Я думал, что на самом деле намного меньше. Так как я просто сидел и в час по чайной ложке что-то там ловилось. Ну, вылетали и там несколько дуплетов было. Блеснилка, конечно, выручает, тоже добавляет. То есть я на нее тоже штук, наверное, ну, 20 точно поймал, а может и 30. Так что вот мое ведерко, как обычно. А полное оно было 370 штук, прям под завязку. Да. Тогда было... Ну, зато сейчас я вообще на лайте, как говорится. Просто на лайте в свое удовольствие. Но я как вспомню, просто прошлый год льда не было. Мы на лодке гоняли пару раз. А до этого все сезоны... Если я 50 поймал, для меня это просто уже было объем. Там 70 это вообще... Там 90, ну то есть сотка для меня был какой-то планка такая, чух, нереальная. А в этом, и это было на 10 удочек, замечу, как говорится. А сейчас я ловлю на 5, и одна блестилка так, чисто побаловаться в палатке, то есть, так сказать, в стесненных условиях. И результат, ну один раз было, да, там грустно, но там просто все откурили. И, короче, мне все нравится. Ну, опыт, конечно, в любом деле нужен опыт. Даже вот в ловле рыбы, корешка, не корешка, без разницы. Везде нужен опыт. Точки свои, наработки, удочки, блесна, то, все, 5-10. Вот хочется на окуня сгонять, потому что как-то с окунем мне пока вообще не везет. Но очень хочется. Ладно, все, всем удачи, пока. Морники. Налетай! Налетай!